просьба, независимо сейчас от решения наших судей, кто из этих двух команд проходит в финал, я прошу вас, пожалуйста, поаплодируйте этой команде, они очень крутые, они очень старались, поаплодируйте. Я вас прошу, с гордостью, если здесь есть люди, которые живут в Киеве, впервые на центральной площади проходит такое событие, и впервые в полуфинале на таком серьезном фестивале команда из Киева, поддержите Киев! So, Chris. This is the idea. Yes. Because this semi-final. I know. This is so important. Semi-final. Let's take out from five. From five? Yeah. Okay. Okay. Дамы и господа, поскольку интрига, драма, нам нужна интрига. Сейчас мы считаем не от трех, мы считаем от пяти. От пяти, все вместе. Можно музыку вообще выключить сейчас? Итак, я хочу, чтобы сейчас Майдан посчитал 5-4-3-2-1 так, чтобы услышала Троещина, Борщаговка и Поздняки. Окей? Итак! 3-2-1 Поддержите Кея! Правда, КТ! Поддержите! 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 Energy, okay. Dream Team France in the final. Okay, you know what? All right. Right now will be the final, the semi-final that I never expected to see in a kid. Paddy, you are absolutely correct. This feels like a final. This battle coming up feels like a final. We have the defenders of the title versus the young pretenders. That's right. That's and right. The usurpers to the throne of ребятки, Burn Battle School. Ребятки, это and битва. Это битва полуфинальная, но она достойна финала, потому что сейчас парни, которые должны защитить свой титул, будут бороться против сильнейшей команды мира. И мы хотим пригласить сюда на танцпол The Crews. Ladies and gentlemen, applause for Predators and Nasty Monkeys. Россия против Соединенных Штатов Америки. This is it, baby, this is it. The USA this could be the final. This versus could be Russia. The final. This could be it. Come on, baby. You know, you know, you know, you know, you know. This is it, baby. Damn. This All will right. be a 10-minute battle. 10-minute battle. Judges. I feel sorry for you, I really do. Okay. This is gonna be hard. Let me ask one thing. One time! One time! You know what? I see that there's so many ladies. Okay, I need to All ask the ladies? The ladies? Девушки, девушки, это сейчас вопрос исключительно к девушкам. Смотрите. I need a wife, so, you know. Я так понял, что девушки увидели симпатичных, красивых, подкачанных парней. Есть здесь девушки, которым нравятся эти ребятки? Пошумите за них, если есть такие. Okay, you know what? Yeah, baby. If we want to scream all girls, we yes, need Justin sure. Bieber. Yeah. Yeah? Justin Bieber, yeah, it's good. Okay, so. And for the guys, yeah. For the guys, if you want just guys to scream, then we say Beyonce knows. Yeah, that's right. It's like that. Okay, right, we're ready. So, who's ready? Россия готова. США готова. Judges ready. Oh, DJ Renegade. DJ Renegade's up. Alright. За вертушками становится гость из Лондона, DJ Renegade. И мы начинаем второй полуфинал. И теперь на счет три вы все кричите fire. Итак, раз, два, три. Thank you.
little bit of style, a little bit of fashion, I like that. This is how we have 5 more minutes. 5 minutes. Держите штаты, это мы симпатии. Громче, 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 громче.
Thank you. Yeah. That was fire, baby. That was fire. I like that. I like all of that. Dennis. Yo, Dennis. Dennis, you like that? That was good. Yeah, good. Yeah? You like that? All right. Oh, baby. You know, Trunks, I need to say something for people after this. This is very special. Ребят, вот все люди, которые здесь, услышьте меня. Эти бибои бывали на всех самых крутых чемпионатах во всем мире. Эти бибои знают, что такое поддержка зрителей. Они знают, какой должна быть энергия. И они мне все сказали, попросили вам передать важное сообщение. Вот вы лучшая публика в мире. Поаплодируйте себе. So, right after this, judge's drama. Judge decision. I am afraid to ask them about. I don't want to be a judge right now. I don't want to be a judge. So 5-1. Okay, from 5. Ukraine, are you ready? You ready? Okay, we're ready. Let's do this. In 5, 4, 3, 2, 1. It's a tie! It's a draw. Break it down. It's a tie. It's a draw. So, one more round. One B-boy from this side. One B-boy from this side. One B-boy from Massive Monkeys. One B-boy from Predators. Wow. Drama, baby, drama! Ребята, это очень ответственный момент. Перед тем, как мы узнаем, кто проходит финал, нам нужно увидеть еще по одному выходу. Один выход от Massive Monkeys, один выход от Predators. Я прошу вас, пожалуйста, им очень нужна ваша энергия, поэтому, когда ребята начинают танцевать, когда ребята выходят, когда они только вышли в этот круг, чтобы показать свое мастерство, просто из уважения, поаплодируйте, похлопайте, дайте им энергию, это их заводит, и тогда они делают крутые фишки. Итак. Tricks. Okay, ready? Without no fire, this is drama, baby, so, you know. This is drama. This is pure drama. B-boy drama. Yep. Judges, this time we must have a winner. Yep. Must have a winner. Okay. So, ladies and gentlemen, one more round.
Ваши аплодисменты, ваше уважение, ребята. Oh, God. Украина, спасибо. Okay. So, this is it, man. Yeah, this bro. Is it. Judges, we must have a decision. Drama, baby, drama! After a tiebreaker, we need to count from six. Special rule. Сейчас считаем от шести. Изменения. Это особенный момент. Итак, от шести. Все вместе считаем от шести. I'm six. И шесть, пять. Друзья, естественно, сейчас будет проходить финал. Очень важное, очень особенное событие для нашей страны. Я бы хотел вам сказать и попросить всю площадь, весь Майдан сейчас помочь и дать уважение тем людям, благодаря которым вообще такое событие стало возможно. С 2011 года впервые в истории Украины, впервые в нашей стране брейк-данс. Вы видите, насколько это крутое, интересное шоу, насколько крутые парни. Украина одна из лучших, и это очень радует, что сегодня в нашей стране у нас есть поддержка наших партнеров. Да что там, это наши друзья, поэтому, пожалуйста, поаплодируйте и дайте шума для Burn Energy Dream. Также хочется сказать очень важную информацию, что у нас в Украине есть очень талантливые девушки. И в этом году специальную номинацию для девушек представляет очень известный журнал. Я бы хотел, чтобы вы поаплодировали, дали им уважение. Они поддерживают наших талантливых девушек и пытаются помочь нам развивать эту культуру. Это журнал «Космополитен». Пошумите для них, пожалуйста. Также очень важная поддержка в этом году. Поверьте, это впервые такое происходит, что на таком уровне проходит подобное событие. Многие из вас проходят Крещатик, Макдональдс, видят бибоев, думают, вот это брейкданс, наверное, наши парни так не танцуют. Я бы сказал, что, возможно, наши футболисты не так хорошо играют, как наши парни хорошо танцуют. Друзья, в этом году нас поддерживают очень многие серьезные организации. Это безумно приятно, что талантливая молодежь имеет поддержку. И сегодня приезд команды Месси Манки стал возможен благодаря нашего партнера. Теперь уже это хороший друг. Это посольство Соединенных Штатов Америки. Пожалуйста, поаплодируйте им. Они нам очень помогли. Ну и, пожалуй, самый важный момент. Поверьте, я говорю это очень от души сейчас. И хочу, чтобы вся площадь, все люди действительно поаплодировали и порадовались. Потому что, по факту, впервые в 2011 году на нас, на молодежь, по-настоящему, я это говорю от чистого сердца, как простой киевлянин, как простой украинец, от чистого сердца. Ребята, нам впервые в 2011 году помогло наше государство, Киевская городская администрация. Поаплодируйте им за помощь и поддержку. Все проходит при поддержке Александра Попова, за что ему большое спасибо. Это вот это шаг вперед, ребята. Когда на Майдане стоит эта сцена, стоят крутейшие команды в мире и нас поддерживают на самом высоком уровне. Благодаря патронату Александра Попова. Друзья, это действительно событие, я этому очень рад. Пожалуйста, поаплодируйте всем нашим партнерам, всем нашим друзьям. Спасибо. Большое спасибо. Хотелось бы сказать, чисто для информации, что в Киеве существует команда, с которой танцуют одни дети. Это дети от 7 до 16 лет.
Эти ребята невероятно талантливы, они очень круто танцуют, и они теперь же известны на весь мир. В Украине есть очень много известных девушек, которые сегодня действительно показывают самый высокий брейк-данс. В Украине есть команда, я думаю, вы все убедились сейчас, что они танцуют действительно очень круто. Поэтому, друзья, не поленитесь, еще раз поаплодируйте всем украинским танцорам, всем парням, нашим героям. Окей. И сейчас тут у меня есть особое важное дело. Мы готовы? Мы готовы? У нас есть пару специальных треков, да? Заготовленных. Отлично. Друзья, я помню, что на Майдане обычно, окей, выступает Виктор Павлик, Ирина Билык, другие хорошие ребята, Потап, Настя. Окей, окей, окей. Сегодня дело в том, что здесь праздник хип-хопа. Главное правило этой культуры – сражайся не с помощью оружия, а с помощью искусства. Мы пропагандируем мир, здоровье, любовь. Поэтому я хочу сейчас узнать, готовы ли вы сделать историческое событие. Я не помню, чтобы такое было когда-то в истории, когда Майдан становится официально прокачан. Сейчас мы будем прокачивать Майдан, и я хочу, чтобы вы помогли. Итак, вопрос. У нас есть популярная песенка, да? А можно вот включить? Есть люди, которым нравится вот эта песня? А ну-ка. Наша, наша, спасибо, все не мата. Ай, все теперь, ай. Окей, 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 отлично. Чему я очень рад, что таких людей нет. Хорошо. Спасибо. Спасибо, Украина. Спасибо. Вопрос такой. А есть люди, которым нравится вот такая песня? Ну, из молодости. Есть? Кому-то здесь нравится? А здесь кому-то нравится? А там? А там? Выключай, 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 выключай. Ребята, последний вопрос, но это больше к молодой аудитории. Я этих парней уважаю, они красавчики, классную музыку делают. Но все равно, это немножко не то, но интересно. Есть люди, которым нравится вот эта песня? Включите ее, пожалуйста. Есть кому нравится эта музыка, да? Вот здесь. А здесь есть? А здесь? Вот здесь есть кому нравится? Ладно, вырубай, вырубай, вырубай. В принципе, я тоже рад. Друзья, сейчас. Вы видите, здесь ребята разных национальностей, разных религий. Здесь нет драк, здесь есть мир и уважение. Поэтому сейчас все люди, независимо от возраста, независимо от цвета кожи, это хип-хоп объединение. Объединение всех людей во благо добра. Я хочу, чтобы весь Майдан сейчас официально прокачал это место. Поднимите абсолютно все правую руку вверх. Абсолютно все. Бабушки, дедушки, кто угодно, дети, все руки вверх, все руки вверх. Сейчас состоится историческое событие. Мы официально прокачаем Майдан. Включай трек, включай, включай. Ребятки, что нужно? Нужно качнуть. Все Майдана, мы официально прокачиваем вещах. I can't keep it home a lot. I frequent the spots that I'm known to rock. You hear the bass on the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How? My last album was the chronic. They wanna know if he still got it. They say rap shit. They wanna know how to body. Oh, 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 is the name of my album. I'm still puffing my lips, still puffing the beat. Still not fucking police. Still rock my khakis when it's time for the crib. Still doing my thing. Since I left, ain't too much change. Still, I'm representing for the gangsters all across the world. Still, getting me cool as hell. Still, taking my time to perfect the game. Майдан Незалежности официально прокачан! Я не верю, что здесь такое было.
Виктор Павлик, извините. Друзья, дорогие друзья, дамы и господа, сейчас мы увидим финальный батл. Этот батл будет продолжаться 12 минут. Сразу после этого у нас состоится важное событие. Сегодня суббота вечер. Что нужно делать? После фестиваля тащите одно место в Зеленый театр. Там будет автопати. Вот что там будет. Мы сегодня будем отдыхать. Поэтому, ребятки, кто хочет сразу после этого, вот прям весь Майдан, туда влазит 1000-2 максимум, ну, вы прям все берите и приходите в Зеленый театр. Там будет автопати, очень серьезная вечеринка, будут все наши гости, MC3X, наши судьи, все наши команды. Мы вас там ждем. Ну, сейчас у нас важное событие. Do you think we're ready for the final? You ready for the final? Let me ask judges. You guys ready? Hurricane, you ready? Who's coming Focus. To the after party? You ready? Who's coming to the after party? Кто идет на after party? Кто идет на after party? Who's coming to the after party? Yeah, baby! After party, that's where it's at. Judges are here, alright? Okay. Okay. Итак, ребята, это по-настоящему герои сегодняшнего дня. Это крутейшие команды в мире. Я хочу, чтобы вы поприветствовали бурными овациями две команды, которые сегодня здесь, yes. на этой сцене, на Burn Battle School 2013, будут сражаться в финальной битве. Россия, Predators и Франция. Спорт Франции! Поприветствуем финалистов! Зима Франции! Итак, ребятки, еще раз ваши аплодисменты командам. Россия защищает свой титул в третий раз. И сборная Франции. О, гад. So, thanks, you know what? Нам нужно немного энергии. И вам нужно немного энергии. Поэтому сейчас вы все, пожалуйста, соберитесь. Окей. Сейчас финальный батл. Я вас уверяю, вот это все увидит вся планета. Это все увидит люди во всех уголках мира. И они поймут, что в Украине проходят еще и самые крутые фестивали на планете. Поэтому, DJ, no music now. No music. No music. Hold on. After the fire. Okay. From 7 or 8 now. Or 9. Or 10? Let's do this special fire from 10. Whoa! Okay, from 10! Okay, let's go here. Yeah, let's go here. Вы готовы? Точно? You ready? Let's get back, let's get back. Okay, ready. Okay. Ребята, сейчас особенный фаер, пожалуйста, пускай нас услышат не только Троещина и Борщаговка, а и Полтава, и Симферополь, хорошо? Итак, мы считаем от 10 до 1, можем все вместе, и потом весь Майдан кричит фаер. После этого диджей начинает играть, и мы начинаем наш финал.